Нужно выбираться отсюда. Нет, нет. Какого черта? Ах ты! Ага! Попался! Нужно поскорее найти выход. Твою же! Что за шум? Думай быстрее.
маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-нибудь сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что различных жертв. Заново начинаешь играть. И вот находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Я вдохновился прям. Надо спрятаться под лестницей, пока он не пришел. Моя нога! Отличное место, чтобы спрятаться. Поднимется на чердак. Ах, ты гад! Решил поиграть в прятки! Давай. Попался! А ну, живо открывай дверь! Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Поможешь мне выбраться? Бежим скорее! Уже... Ага! А ну, живо открывай дверь! Ах ты! Ага! А ну, стоять! Решайте свои проблемы. Тише. Черт. Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Забудь вернуть все на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула.
Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Твою же мать!